вся жизнь связана с спецназом. Просто так получилось волей судьбы, что я изначально начинал свой трудовой путь, как говорится, из спецподразделения внутренней войск. Я служил в срочную службу. Ну и дальше пошли спецподразделения дальше. Ну, нравится. В первую очередь кадры будут получше подготовлены. Ну, естественно, оснащение будет совсем другое. Ну и, соответственно, будут, я думаю, что люди намного компетентнее будут относиться к своей работе.